Вітаю! Це програма майстер-клас, і я Наталка Фіцич. Як на мене, зараз саме час навчитися робити писанки. І якщо у вас під руками немає фарб, то це супер, бо вони і не потрібні. Сьогодні будемо вчитися витравлювати писанки. Це давнє мистецтво відродила майстриня з Луганщини Тетяна Коновал. Я їду до майстра. Звичай малювати писанки походить із дохристиянських часів. Припускають ще з трипільської доби. Візерунки досі зберігають давні символи Сонця, землі, води. Такі писанки закликають до родючості. Символом є і саме яйце. Його вважали прообразом Всесвіту зародження життя. З приходом християнства писанка стала атрибутом свята Воскресіння Христового, символічного відродження усього людства. З писанками пов'язано чимало народних переказів і звичаїв. Освяченими писанками хрестосувалися біля церкви, ними ж грали у різні ігри, аж каралуку закопували на городі від шкідників і на добрий врожай. Отже, чи вдасться зробити писанку власними руками? І що з того вийде? Я вже на Луганщині у місті Свердловськ. Це крайній схід України. До Росії тут кілометрів 20. А отже, саме в цих краях і встає сонце над Україною. Свердловськ, місто Шахтарське, і саме в цьому шахтарському місті на крайньому сході України я збираюся вчитися витравлювати писанки і вже йду знайомитися до майстра. Добрий день, ви Тетяна. Да. Я Наталка. Очень приятно. Это вы той мастер, который владеет такой уникальной технологией вытравливания писанок? Ну, да. Ну, уже не в единственном числе. А чи можно это ваши писанки? Конечно. Ну, тогда покажите мне. Пойдемте. это наше гнездышко. А Здесь... что за работы такие у вас? Вы смотрите на уголок, оформленный руками детей. Это мои работы. Рука такая впевненнейшая. Да, это писанки такие по мотивам традиционных. Сделаны они на коричневом яйце, совсем без красителей. У этой техники у вас, еще Да, Ой, тут целая гирлянда. Да, так вот старину и оформляли, украшали свое жилище на Пасху. Но я так разумею, что тут совсем меньше технология выготовления этой на видмину от традиционной, рисованной. Инструменты и материалы для работы абсолютно те же самые, но только опускаешь яйцо не в краску, а в уксус. Ну а с чего потребно починать? Мы можем с вами пойти э, в курятник. Класс! И... Вырушаем у курник у пошуках курочки, яка несе золотые яичко. А вот мы уже и пришли. Здесь живет моя свекровь, мама моего мужа. Виктор. Добрый день. Ну, Виктор. День. Добрый Добрый день. Добрый Лизочка. Рада познакомиться. Привет, Лиза. Ходи с нами. вас вся семья малюет? Ну да, мы все рисуем. У нас папа папа первый начал эту традицию в семье. Лизочка, пойдем поищем, где Ты вот эту бабушку. Курочки. Да, да, да. какие да. у вас были. давайте посмотрим, что тут у нас. Курочка. Курочка. Ай, клею. О, я достану. Грязненькое такое. Я второе. А Мам. сейчас мы еще одну в Мам. полезем. Мам. Ого. Это вот же два. Ты может там пролезть, там вот. Видела? Вот. Их надо помыть. Ага, прямо такую мысочку, да, ну, да? вообще надо, чтобы они немножко полежали ага. в теплой водичке. Не надо вытирать, просто держи, промакивай, все. Ну еще замотала, как ляречка. так? И вот ага. это коричневые, если мы будем их окислять, то получим светлый белый орнамент. Ну що ж, курочку рябу ми вже знайшли, і яєчка від неї отримали. Яєчка, правда, не золоті, а прості, але вони годяться для того, щоб почати з ними роботу. Зараз ми перейдемо до другого міста і проколем їх надфілем, зробимо маленькі диречки і видуємося діжими. Є такий інструмент надфіль. Круглые. Видите, угу. он такой шаршавый. Я пшила такие. Да, и мы будем просто делать маленькие отверстия. Вот так вот и прокручивать яйцо немножко по оси, чтобы более точнее увидеть эту э, серединку. Угу. И потом просто слышали? Да. Воткнула на отфиль и свер сверлить. Вот. Точно так второй. Попробуйте так. сделать. Только а надо пальчиком я... закрыть, потому что там Люди будет вытекать, вытекаты, да? да? Угу. И просто воткните, Должна? не надо сразу сверлить. Вы сначала а воткните. О. И вот я сделаю чуть-чуть пошире дырочку. Тогда лучше выдуваться ага. будет. О, Такой звук уже слышно. О, молодец. Так, смертельный номер. <свят> Будет тяжело тяжелого дома. <свят> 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 духу не <довыстощает. свят> Кошмар. <Так. свят> Как у вас так швидко выходит. Вот, уже и все. О, готово. готово. А вот осталось только вот высушить яйцо, мы его чуть моему Оно... да? чтобы внутри скорлупа тоже стала сухая. Ми вже у хаті, Тут розпалена пічка, набагато тепліше, і ми можемо братися, малювати писанки. З Чого ми починаємо, Тетяна? Ну, ми сушили з вами яйця. от вони у нас лежать уже гаряченькі, теплі, Внутри вони повністю висохли. Ми сейчас з вами візьмемо два яйця. одному і Нам потрібні будуть от такі інструменти. чтобы мы их разогрели. Мы просто свечечку будем использовать. Я детям, чтобы не давать лишний раз в руки спички, учу вот так запаливать. Угу. Поделиться, огоньком. Свечечка от свечечки. Мы будем Брян. рисовать двумя руками. Да. Правая рука будет держать пысачок да -да. и пользоваться свечкой. И поскольку пысачок будет часто в работе у нас грязный, горячий. Пусть у него будет постоянное место вот на подсвечнике. Добрый. А левая рука будет пользоваться, э, брать в руки яйцо, так. вот вы держите неправильно, потому Добрый. что вы можете так. его с легкостью э, выронить. Угу. А нужно взять э, так, чтобы рука была как подставочка. Внизу вот ладонь, со всех сторон пальчики, так. мы будем ими вращать яйцо. Когда мы нагреваем инструмент на открытом огне, он будет очень горячий. Поднести его к кусочку воска, и просто он тает, и туда в маленькую леечку попадает. Много пасанкарей прикрепляют просто на ноготь. писание с нихтя. Все здесь пальцев должны не просто участвовать, а работать. У каждого своя работа. У нас будет первая линия написана просто на бумаге. Если охлажденный пасачок, то точечка будет маленькая. Вот примерно так мы будем делать. Видите, пошла тоньше. Это потому, да. что он быстро И охлаждается. Уклонно, да. да, поэтому получается мы будем писать небольшими отрезками. А повторно сверху не можно прорезать. Сверху нет, потому что вы будете как будто уже сошкрябывать эту линию. А какие мы малюнок классно будем делать? Ну, мы напишем дубовый листочек. Харьковские пысанки, они очень сильно отличаются от всех пысанок Украины тем, что на них в основном растительные орнаменты и чаще всего листики. Листики угу. и цветы. И давайте, чтобы разместить наш рисунок на пысанке, мы ее разделим ровно пополам. А теперь немножко проверните его и повторим. Будет нам напоминать дорожку. У вас не мне... Нет, мы не должны Это уже лишнее. Мы же все-таки народные мастера, поэтому все должно быть от души. Татьяна, вы сколько роки уже малюете песенки? Где-то 18 лет. Очень давно, можно сказать. Я уже зрозумела, что у вас до этой справы привив человек. Ну да, потому что это было в канун Пасхи. Мама красила крашенки, а он сказал, ну, давай, пысанки писать. Я сейчас покажу и сейчас научу. Вот я смотрю, что линии в любом случае у вас выходят тонковатые, а уксус, он ее так вот со всех сторон разъест, и она просто пропадет. И требует в стишину или Нет, просто помедленнее вести, и горячий воск, чтобы был. И тогда будет хорошо вытекать он из трубочки, и будет линия Им, такая широкая. Ее уксус не будет разъедать. А теперь... Горизонтально ага. разместите да, так. и нарисуем эту линию вот на втором кружочке. Фух, не, не боюсь, не знаю. А теперь посмотрите, что мы сделали: окошки. Угу. Их каждое окошко дубовый листик там разместим. Сейчас я вам покажу на бумаге приблизительно, как будет выглядеть наш дубовый листочек. Такие вот зубчики вверх немножко развернутые. В посамкарстве вот так, так. Не пишут. Это <сёк> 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 давай, давай, давай. <сёк> Мы сделаем овал, а, а вместо вот этих зубчиков мы сделаем вот такие зубчики и удекорируем этот листик точечки такой крупненькой или кружочек небольшой. Красиво. я мистик. бы и не догадалась еще. Я, я когда давала мастер-класс для преподавателей, я взяла с собой дочку, она была маленькая. И она увидела, что у одной женщины длинные такие маникюры. Ну, мы дождались, что тетя эти ногти спалила. Вот. И, и пришлось его да? поднять, а Лиза так возмутилась и вслух ей сказала, ногти надо подстригать. <говорит> <говорит> да есть тут треба его починать". Ровно в центре, постараться его разместить, такой крупненький. У меня будут, если что, подвявшие дубовые листья. И сколько зубчиков, столько будет кружочек. Это, наверное, наипростейшее. Ну, знаете, справиться с кружочками, сделать их, сколько там штучек, все одинаковыми, это нужно постараться. С левой стороны mm -hmm. дорисуем хвостик, ну, стебелек. И все это повторим еще три раза. У нас будет четыре одинаковых листика. Mm -hmm. Ну вот, как на меня, вот песенки фарбованные в не очень схожи на те, которые вы делаете. Многие таки думают, что я взяла белое яйцо, покрасила луковой шелухой. Вы сейчас эту пысанку до конца напишите и поймете, что нам нужно ее обливать кипятком. А если на ней будет хоть грамма красочки, она просто смоется. Скорлупа имеет свой собственный цвет, который водой не смывается. Но вот, когда вы начинали, вы рассказывали, как люди реагировали на писанкарство. Загалом, понравилось? Цикаво было людям? Когда на выставках показывала свои собственные работы и демонстрировала свои умения, и они ну, просто не отходили от этой горящей свечи, от этих инструментов. Им всем хотелось взять яйцо в руки. Появилось много учеников, которые пришли ко мне в студию. И там, конечно, мы уже этим занимались сильноправленно, обучались по самкарству со всех вот азов. Это можно проверить, пойти весной на Пасху в церковь и позаглядывать у кошек первые разы ходили вы сами? Да, я была одна, и мне было немножко не по себе, потому что э, тогда мне все в корзинку заглядывали. Ну что, я все ну, вот, я Такие тоже. кривенькие воно, трохи. Это обычный девятипроцентный столовый уксус. В любой вы, конечно, в магазине его купляют, это? Да, без проблем. І ви придавім слегка, Около п'яти минут в красці, в уксусі приблизительно так же. Ну а ви якось це бачите? Те, що там є. Да, і ви ще да? бачите, Тому що да, покривається маленькими воздушними пузырьками. Ну що ж, нарешті почалося саме витравлювання писанок, така собі алхімія. Це дуже відрізняється від традиційного писанкарства, де писанку опускають у фарбу, а тут в оцет. і ми побачимо, який буде результат. В давние часы только оцет выкористал, чище что-то. Их окисляли поначалу вообще просто в рассоле, например, квашеной капусты. Ух ты! Такие Буряковый квасы. А с педагогерки квашенных можно? Да, любая кислая среда. Разница будет просто в том, насколько длительный происходит этот процесс. Вот эти пузырьки если мы пальчиком прикоснемся, а, вот слезает. то, что мы и хотели получить. Ну и теперь нарешті я могу опустить в оцет властноручно яйце. Mm. Просто водичка вот так вот смыть. <laughs> мы это все смыли. И, конечно, нам нужно его высушить, потому что на мокрую скорлупу у нас не ляжет. Мы продолжим наше писание. Высочком. Вы уже запомнили. И я. Да. У меня темнее скорлупа. Может быть, я э, таким цветом сохраню Серединки дубовых листочков, а остальное потом осветлю еще сильнее закрашу. Запробовываете листочки, да? Выско, чтобы оставить этот цвет. И постарайтесь воск теперь лучше пусачок разогревать. Воск будет более такой жидкий, неуправляемый и лучше течь. Малювати лінії на початку було насправді не так вже й просто. То рука тремтіла, то на центр яйця я не потрапляла, а тепер це просто як у книжці розмальовці. Так, ми я готові. Я не знаю, чи добре. Наквеціла, а в кінці буде біле. Так, фон ми зробимо білий. А от тепер довше треба тримати, ну? Ну, немножко -то дольше, тому що це майже останнє окислення. Ну, не вважаю, фона, фон буде білий. Вынимаю, Теперь такой светло светло бежевый цвет получился у нас. У -у -у. Очень похожий, Я уже высушила. Мы сейчас давайте покроем воском, чтобы остался такой нежный бежевый цвет. И опять окислим. Тут очень важно, чтобы вы писали именно воском, а не парафином, потому что уксус, а парафином не можно. Уксус разъедает его. Мне теперь требуется уже поясочек замалевать, да? А, вот, так да, вот Да, все, что осталось там. Может быть, и полчаса уйдет. Сверху вот тут пенка появится, да, достаточно так много. Но это уже будет первый знак, что уже скоро конец. Уксус. Уже зипсувает. Конечно, уксус это ж не краска, он все равно разъедает. Давайте, Давайте два сразу. Так, опускаем. Я нижнюю была ложечкой опускать. Ми зараз кип'яток поставимо. Ну що ж, час минув, і наші мальовані яйця нарешті готові, здається. Там на горі цього оцінку з'явилася така піна на яйцях бульбашки. Ми готові їх виймати. Так. Візьміть. Так. А я ті вам мою віддаю? Ось і видно різницю, бачите? Прям біленька вже. О, знімаються. Прямо на трубу эту. По одному. Ой, віск сходить. На очах відбувається диво. Біри, софеточко, тут холодно. вона не замрло. <головно> то і ця холодно. Ну от писанка і готова. Яка вона вийшла. Барвиста, і при цьому жодних фарб. Ми не використовували лише саме травлення. Супер, як на мене. Ну що ж, писанки готові, настав уже час прощатися. І я хочу запитати наостанок, як ви оцінюєте нашу роботу. Довольно замечательно. якщо на перший взгляд отличить нельзя. То это хорошие результаты. Дубовые листочки ⁇ это аж символ здоровья и долголетия. Обычно такие пысанки с дубовыми листочками дарят мужчинам, любимым мужчинам. А не якимось чужим чоловіком. Ну, no, якщо ви були да? незамужні, то можна б там тайно признатися таким образом в любові. Так в старину дівчатки ділянки. Открита писанку дарити мальчикам не можна було. Це mm -hmm. вот, не скромно. А вот так вот, тайно подарити і ну, проявити своє чувство було можна. Ну що ж, я дякую вам за науку. Мені час вирушати, а вам я бажаю досягати нових висот, писати все більше писанок, які будуть радувати людей. Я теж сподіваюся, що на одного писанкаря у нас країні буде більше. Дякую. Мені час вирушати додому, і цю свою писанку я забираю з собою на згадку про Луганщину і про те, як я тут витравлювала писанки. І раз ця писанка може бути зі знанням у коханні, тим більше з побажанням здоров'я, то я подарую її моєму чоловікові. Вже вдома маю масу вражень і великі плани, як на практиці застосувати своє нове уміння витравлювати писанки. По-перше, такі писанки не схожі на традиційні мальовані фарбами, тому мій великодній кошик цього року точно буде особливим. А по-друге, увесь процес витравлювання це така алхімія, що тепер я точно знаю, чим зайняти свою донечку перед святами. Але є одна проблема. Як такими писанками розговлятись або христосатись? Рука ж не підніметься. До наступної зустрічі. Бувайте!